Стучит, к тебе бежит. Ух ты, дорогие друзья, но я вас поздравляю. Важный очень выбор будете делать. Здесь не только про любовь. Конечно, если вы хотите встретить свою половинку, вторую, как говорится, человека всей своей жизни, у вас будет возможность. Здесь про выбор по душе. Если вы хотите переехать, если вы хотите уехать, путешествовать и так далее, да, вы сможете опять-таки с кем-либо объединиться, либо вы сможете позволить это себе, вы сможете поехать с любимым человеком, либо с тем, с кем вы хотите сотрудничать, либо дружить. То есть здесь про объединение, дорогие друзья. Ну, в первую очередь, конечно, это про любовь, да, и семерка жезлов говорит про то, что здесь вы сможете и будете реальные планы планировать и их воплощать. То есть здесь про трезвый взгляд на жизнь.